Арт-кафе «Господин Ветер». Гитара и слово. Передача 5. Фестиваль в Карелии. Сполохи. Часть 1. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Арт-кафе «Господин Ветер» с огромным удовольствием приветствует вас, и мы продолжаем погружаться в атмосферу самых эксклюзивных арт-сессий. Я хочу представить вашему вниманию наших уважаемых гостей. Авторский дуэт Александр Сафронов и Юлия Матвиенко. Здравствуйте, ребята. Здравствуйте. Здравствуйте. Вчера я думал о нашей передаче и вспоминал осень, вот ту самую осень карельскую, и вот так самосознание ускорилось до такой степени, что я перенесся вот в небольшой город на берегу Волги под названием Рыбинск, где, собственно, прошло мое детство, юность, скажем так, огромной частью этого периода, и такое написал стихотворение. Там на Волге-реке, заслонившись забором от ветра, дом в тревоге застыл, и глубокими окнами глаз все глядит сквозь октябрьскую морось на камни с проспекта. Старый тополь надсадно скрипит, как груженый баркас, заостренный, худой, словно на ножик складной, перочинный, краской масляной пишет подросток. Все стерпит стена, а над ним улыбается высь, и совсем беспричинно улыбается у стариков на висках седина. Во дворах, где качелью шум, радость пахнет эклером, сколь порой до отвала не ешь, не насытится впрок. Из пропахшего горькой листвою и вермутом сквера перебором вздыхает гитара, и вьется дымок. Я бы много отдал, чтоб вернуться туда на мгновение, на буквально один только вдох, потому что нигде так не кружатся птицы и так не дрожит запредельно лист осенний, раскрытую книгой на зыбкой воде. Ваш ответ? Да. Красиво. Ну, раз уж мы, так сказать, хотим затронуть тему вот фестиваля в Карелии, то, наверное, надо спеть песню, которая посвящается городу Костомукша, в котором проходит этот фестиваль. Мы написали мы с Сережей Капланом эту песню «Костомукша». Поехали? Карело-финская дочка России, в душу кому Костомукши душа. Нет мне всю прелесть твою не осилить, только лишь жадно смотреть и дышать. Раны бинтует пречистая стужа, ветер качает сердечную боль. Нужен тебе я или вовсе не нужен, но уезжая останусь с тобой. Сгинут бураны в холодные страны, окна капелью промоет апрель. А пока для весны еще рано, и меж коттеджами кружит метель, и, пробиваясь лучом сквозь морозы, солнце не может поджечь до весны светлую свечку карельской березы, темную свечку карельской сосны. Солнце не может поджечь до весны светлую свечку карельской березы, темную свечку карельской сосны. Карело-финская дочка России. Замечательно. Бурные и восторженные аплодисменты. Ребят,
Буквально два слова об этом фестивале. Да, Когда он возник? Возник он уже больше 10 лет назад. Был такой человек очень хороший, Сережа Ужигов, один из основоположников, скажем так, движения авторской песни в Карелии. Когда-то было основано КСП в Карелии, и вот Сережа, он один из таких основателей был вот этого движения, сам пел, сам играл, вел клуб бардовский в Костомукше. И клуб такой хороший был, ездили они везде, по всей Карелии, и не только. Еще он занимался профессиональным альпинизмом, кроме всего прочего, и трагически погиб в середине 90-х на Эльбрусе. Ребята установили памятную табличку на Эльбрусе, и с того года начали проводить фестиваль памяти вот Сережи. Клуб с Полохи. Вот, и вот уже много лет, и ты там бывал неоднократно, Да, неоднократно. на этом душевнейшем и надеюсь, фестивале, и мы тоже, да. Поэтому фестиваль очень душевный, очень уютный, его ждут каждый год жители города. И ребята, которые проводят его, города, отдают, да, и Карелии, скажем. Съезжается вся Карелия, Я знаю, что не регионы, только из конечно. России люди Финляндии, приезжают, да, из-за границы. Мурманск, Да, Москва, Петербург, Да. Урал. Из Да, то есть, Прибалтики как бы, приезжают Прибалтика, туда. в общем, Смоленск, Много да. приезжают, Смоленск, да. география большая. да. Да. География большая. Фестиваль И красивый, при том, да. что большая география, он остается таким, ну, как бы неразмытым, то есть у него такие все равно такие какие-то очерченные границы, очень такие В общем, уютные. свой ярко выраженный стиль. Совершенно да? верно, Да, да. да. Такое ядро определенное свое, есть стиль, да. Конкурс неплохой. Хотя тоже, опять же, именно вот количество конкурсантов нельзя назвать большим по сравнению со многими фестивалями, но тем не менее Бывает интересно. это Ну, какие-то не в такие люди, количестве, как которые бы, дело да. не в количестве, да, они едут туда именно вот целенаправленно, знают, куда едут. Там очень Мало хороший того. всегда состав, ну, не про себя Гостевой говоря, жюри гостевой неплохо. жюри, и есть И кому мы же теперь показаться. еще и в Петрозаводске делаем продолжение в понедельник, да? То есть, Да, в филармонии. да, в филармонии. Мы сначала проводим в Костомукше 3 дня, потом Заключительный едем концерт. в Петрозаводск, и теперь там заключительный Столица. концерт, да, в столице Карелии. Ну, я думаю, что надо дорасти вообще до заключительного концерта в Москве. Ну, идея была еще продвижение в Питере сделать, но я думаю, сделаем, потом и в Москву. Почему? приедем. Надо Неудобство в том, сделать что в туда Москве. только 2 поездами можно добраться. Если бы был прямой, Да, пока Костомукша, прямого Москва. поезда. Вот так вот пересадочный пункт в Ну, Петрозаводске. это там будет. Когда-нибудь будет, конечно, да. Я думаю, да, все Фестиваль растет. хорошее рано или поздно Фестиваль растет. случается, да, и все, Да. все мечты сбываются. Ребят, два слова еще о карельских поэтах. Я знаю, что в основном вы пишете на стихи разных авторов, да? То есть, Да, конечно, вот есть и собственные есть стихи, на свои стихи но песни, очень да. много как бы именно музыкальной, Да. композиторской работы. Да. И, естественно, конечно, есть, я знаю, много на стихи вот местных. Да, вот Саша Воронин, Александр Воронин, это прекрасный поэт из Петрозаводска, вот член Союза писателей, и один из таких ярких имен. На его стихи достаточно много песен. Значит, вот, ну, вообще поэтов в Карелии достаточно много, но вот сотрудничество у меня вот с ним давнее. Ну вот так сложилось, наверное, вот, может, что еще можно рассказать про карельских поэтов. Вообще, у ну, них может, свой послушаем. стиль, у Да, них да, да. своя Ну, вот понятно, такая, конечно, да, везде есть своя школа, определенная свое своя направление. школа, Да. Очень талантливо, я считаю. Вот это одна из таких школ, которые очень вот интересно. Ну, может быть, не будем мучить больше Да, наших может, телезрителей, да, и ну, давай. споем. Я ночами не сплю, эти ночи, как черный янтарь, поглотили тебя. Я ночами не сплю, открывая закон равноденствия глаз. И я ночами не сплю, и пытаюсь тоску задушить сигаретного дыма петлей. Я ночами не сплю, потому что так ближе к тебе. Я ночами не сплю, признавая себе, что бессилен сложить в одно целое нас. Я ночами не сплю, привязав тишину, как собаку к ноге.
И я ночами не сплю, и на видео памяти ставлю кассеты с тобой. Я ночами не сплю, потому что так ближе к тебе. Я ночами не сплю, и мечта вместо сладости горечь рождает в душе. Я ночами не сплю, понимая, что время бездарнейший врач. И я ночами не сплю, и надежда моя хочет жить, несмотря ни на что. Я ночами не сплю, потому что так ближе к тебе, к тебе, к тебе. Замечательная композиция. И текст, конечно, сильнейший, и Ну, это музыка. стихи и всё. Александра Да, да. Воронина. Вот очень часто в стихах провинциальных поэтов слышится такая некая депрессивная нотка. Ну, и неудивительно. Вот я, например, сам 15 лет был уже как бы состоявшимся, но провинциальным поэтом. И я знаю, что судьба поэтов в провинции очень-очень непростая. Да, это точно. И я, с вашего позволения, спою песенку. Продолжите, да? Да, как раз вот о провинциальной, о судьбе провинциальных поэтов и поэтах, да, и их пути, вот такой, ну, скажем так, в каком-то смысле даже обреченности. Бесконечная стужа, похмельная дрожь, тлеет лампа в подъезде, а курком он совсем не горбат, этот высохший бомж. Просто он носит крылья под курткой. Ржавый мусорный бак наклонился при них, шарит палкой то бегло, то круто, замирает, наткнувшись на твой черновик, усмехается длинно чему-то. Вяло тянется время, ты смотришь на твердь из окна и сминаешь страницы. Он приходит, когда начинает темнеть, как пугливая старая птица. Однажды ты рюмку уронишь в ночи, из мрака, из жути, бездомной бомж горячкою белой в твой дом постучит, крылья белые будут огромные. И хоть и выколи душу, вокруг ничего, ни друзей, ни врагов, ни канавы, только инеем сизым на крыльях его блеск твоей заблудившейся славы. Нет развилки из трех неизбежных дорог, а мне тоже коль так и не надо. Вы пойдете по воздуху, прах с ваших ног будет снегом немыслимым падать. Бесконечная стужа, похмельная дрожь, тлеет лампа в подъезде окурком. Он
совсем не горбат этот высохший бомж, просто он носит крылья под курткой. Да, Да. сильная песня. Провинциальные поэты. Это Концептуальная серьезно. такая. Спасибо, спасибо. Глубоко. Ваша оценка дорого стоит. Да. Привет, спасибо, Леша. А, мы Хороший лояльны. Да. Ребят, давайте дальше продолжим о фестивале в Костомукше. Значит, фестиваль памяти Сергея Ожегова. Да. Вот. И что за народ туда приезжает? Я не имею в виду сейчас географию, да? Я имею в виду сейчас профессиональный спектр. Ну так фестиваль Интеллигент. не палаточный, да, а все живут, ну вот даже под Кубу взять, это чудеснейшее место, да, между двух озер, вода там чистейшая, там нас всех селят, и мы-то, кто там, служащие, бизнесмены, учителя. Как-то вот Все случайных поющие. туристов я бы так особо там никого и не назвала, Ну, наверное. фестиваль, да, он Скорее, вот, То есть, конечно, врачи есть, это есть городское, какие-то городское очень- мероприятие. Большая часть фестиваля проходит на вот базе непосредственно, Проживание, недалеко да. от... А концерты проходят все в великолепнейшем Дворце культуры. Город был построен по заказу советского правительства в 80-е годы. Почти на Там границе с строили Финляндией. крупнейший комбинат горно-обогатительный. И он градообразующий. И в том числе и Дворец культуры там отгрохан. По тем временам там были микрофоны Зенхайзера, я помню, которые Приезжали То туда, есть, приезжали туда артисты самого да. высокого московского уровня. виделись Да, микрофоны, и, очень сильно в общем, все удивлялись, это, мягко все это могло... То город мог принять их. то есть мы все хотим сказать нашим телезрителям, что несмотря на то, что Костомукша очень отдаленный городок такой, где Он очень продвинут. в Карельской Всего тайге, каких-то да, два поезда, подумаешь, это... Там всего 42 В километра. России есть и подальше если я не места. ошибаюсь, до границы финской, это же погранзона. И там очень сильное влияние Финляндии. Во-первых, все ездят в Финляндию. Практически европейский город, да. Да, За счет того, что Финляндия за счет рядом. близости к Европе, практически европейский. Они даже в магазины вот просто за продуктами ездят в Финляндию, честно говоря. Да, то есть так, Уж вот вот так вот да. просто На самом деле, так и есть. садятся и едут. Молодцы, да. Да, а Там что у им всех тут у открытые нас? визы. Хорошо, Открытые кого бы вы могли отметить из, ну, скажем так, наиболее заметных фигур на фестивале? Вот какие имена там были в разные годы? Ну, там было очень много разных людей. Во-первых, свои. Нет, Вот. начнем с того, Есть, что да. туда ездили сначала очень много мэтры, так называемые, да? Туда, там был и Юрий Кукин, и Альфред Тальковский, и много-много разных людей, которые особенно 60-е. питерские. Основоположников. питерские. Основоположники, Да, особенно движение петербуржцы все переездили туда. Потому что Валентин близко. Иванович Вихарев и так далее. Потом там был очень огромный пласт бардов, которые приезжали и приезжают туда. Восьмидесятники, семидесятники, да, особенно восьмидесятники. Люди моего возраста, нашего с тобой, 40-летние, да. И этот пласт очень большой. Гриша Донской с Урала, Генс Данилов из Петербурга, мы с тобой, Витя Попов, много разных талантов. Андрей Сережа Козловский. Матвеенко. из Андрей Вологды. Козловский, да, Слава Ковалев. Сережа Матвеенко. Сережа Матвеенко. Матвеенко. Питер, Москва, да, много разного. Ну, то есть это заметные такие Да. Все имена. заметные. Имена очень известные, да, да. да, и эти имена как бы говорят о том, что фестиваль достаточно значимый. Да. И туда Значимый, стоит высокого приехать, уровня да, достаточно фестиваль. да. чтобы хотя бы вот так вот увидеть Да. близко. И мало того, еще и Финляндия же подкрепляет ансамбль Матющенко, который гремит каждый год на карельских, на северных фестивалях, да? На И Пятакорте. они проводят свой же еще в Финляндии. Там такая крепкая дружба. Вот, и они великолепный ансамбль у них. И они, естественно, поют шикарно, 4 голоса. В общем, А там вот интересно. были, скажем так, конкурсанты, которые, ну, что-то завоевали вот на Карельском фестивале, а потом как-то продвинулись дальше уже в профессиональную сферу авторской песни. То есть Вот Исаенко есть можно люди, назвать, в этом смысле? которые стали там собирать залы, к примеру, да, то есть притянули к себе Ну, внимание помимо Наташа уже фестивальной жизни. Точно знаю, что Любовок у него когда-то ходила в конкурс еще там в начале этого фестиваля, 10 лет назад, да? Да, но Любовь Сейчас Богу, это известный известный бард, Известный автор, конечно, и известный автор. занимается серьезно
авторские песни профессионально. Есть имена, конечно, может быть, Наташа еще... Богданова, Наташа опять Богданова, же. Петрозаводская. Известная Да, петрозаводская исполнительница. Смолянка Петрозаводская, да? скажем Смолянка. так. То есть И Сергей она- Терещенков. Да, Сережа Терещенков, Да, опять который же. у нас был. Да, то есть это есть Передача, люди, которые да. ходили когда-то в конкурс, а сегодня они... Собственно, Олег Исаенко, Олег непосредственно из Исаенко, Костомукша, сейчас Костомукшанин. уже один из организаторов, есть а уже два когда-то... диска издал. То есть целая плеяда людей, которые выросли на этом Да, фестивале да. и стали уже потом заниматься С серьезными авторами, да, да, с серьезной профессиональной деятельностью. Да. Ну, Да. в общем, замечательно. И еще у меня такой вопрос. Вы сами когда собираетесь туда поехать? Собираетесь ли вообще? На фестиваль есть... Конечно. такое Тянет, желание. тянет В сентябре, немножко там. В сентябре фестиваль проходит вообще в конце сентября. Еще это самая красивая золотая осень. Да, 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 да. Самая да. красивая пора, поэтому и там еще тепло, там еще не холодно. Это вот как раз граница, вот когда вот еще чуть-чуть и становится холодно и как бы не очень приятно. А вот это самое вот такое вот время еще захватить Золотая осень, да, и очень красиво. Конец сентября мы ездим туда, вот и в этом году собираемся тоже поехать. Есть такая Обязательно. надежда, Это что мы опять такое, будем на фестивале? Одно из тех вот добрых, любимых мест, которые вот обязательно для посещения для себя. Ребят, у нас, к сожалению, время истекает, как всегда, очень быстро, очень незаметно, за разговором, за песнями. Я предлагаю последнюю композицию. Коротенькую. Не обязательно обязательно, коротенькую, да. Душу, да? Последнюю композицию, завершающую вот, Окей. нашу программу. Вот у нас скоро выйдет новый альбом, буквально скоро совсем, этим летом, скажем так. И называется он «Душа». Мы хотим спеть песню, которая является главной, ну, по-нашему, так сказать. «Душа» — это тоже стихи Сережи Каплана. Музыка написана давно, вот, и это заглавная песня, скажем так, да? Поехали? Як заоблачной выси, близко не слишком. До безгрешности неба 7 верст пути. Плохо лишь, что пока душа коротышка. Почему бы душе и не подрасти? Никому не в выгоду и не в угоду. Без расчета плоха или хороша, доверяя только лишь йоду и меду. Потихонечку к небу растет душа, растет душа. Растет душа. Больше в мире не будет плохой погоды. И особенно жизнь хороша в конце, где предчувствие серы, где привкус соды, где холодный глоток с витамином С. И не алчность уже не важна, не ревность. И не важно золото где медь. И духовность ли это, или душевность? Все равно отсюда не разглядеть. Растет душа. Растет душа, растет.
на этом красивом соль-мажоре мы прощаемся с вами, уважаемые телезрители. Смотрите нас на канале СГУ ТВ, нашу программу, которая называется «Арт-кафе. Господин Ветер».